Он загорается. Костер на семейное благополучие, на привлечение удачи и на освобождение от различных негативных программ, связанных с различными магическими воздействиями, которые были когда-то произведены на вас, на ваших мужей, на ваших родственников. То есть, по сути, снятие будет родовых негативных программ. Ну и, соответственно, через снятие вот этих негативных программ, через снятие колдовства, магии, проклятия, будет восстанавливаться энергетический баланс между вами и вашими партнерами, между вами и вашими родителями, между вами и вашими детьми. Ну, как обычно, 100% будет чистка, ну и плюс гармонизация. Гармонизация чакр, гармонизация вашего биополя, ну и, как я уже сказала, гармонизация ваших отношений с вашим мужчиной или с женщиной. Поехали! Я буду кружиться, вы кружитесь вместе со мной. Если я буду стряхивать что-то в костер, вы будете стряхивать вместе со мной. Поехали. По часовой стрелке 10 раз. Для пробы. Против часовой стрелки вокруг костра за мной.
кошек со своих, стряхиваем все в костер. Все. Все злое, больное, ненужное. Все установки, все программы. Сознание и подсознание все сжигаем. Все, что вам мешает быть счастливой в браке, найти общий язык с детьми, с родителями, на работе с сотрудниками. Все, что вам мешает получать зарплату, ту, которую вы хотите. Все, что вам мешает отправиться в путешествие, быть свободными. Вот все установки чужие. Все, что вам мешает с головы, с тела, все привязки, все. Все присоски, которые у вас есть, все привязки некротические, к бывшим мужьям, к бывшим женам, к бывшим любовникам. Все счищаем в костер. Счищаем прямо, девчонки, хорошо счищаем. И выдыхаем. Вдох носом, выдох ртом. Прямо из живота. Давайте. Первая чакра в огонь. Все, что злое, больное, ненужное есть, все сжигаем. Во второй чакре все, что злое, ненужное, больное есть, все сжигаем. Все органы женские чистим, сжигаем. Сжигаем все злое, больное, ненужное. Все болезни, все отвороты, привороты, порчи, все, что есть на женское. Все, что связано с деньгами. Желудочно-кишечный тракт, желудок. Прямо вдох. Задержали дыхание. Выдох. Все злое, больное, ненужное. Все, что мешает зарабатывать деньги. Гордыня наша, что мы не можем пойти туда, взять то и делать это. Вдох. Выдох. Неверие в себя с поджелудки убираем. Бока, прям вот бок левый. Неверие в себя. Сжигаем. Бок правый, раздражение, агрессию, злость, чувство вины, зависть. Все с правого бока сжигаем. А вместе с этим болезни желудочного и кишечного тракта в огне горят. Не забывайте про это. Четвертая чакра — это сердечная чакра, это любовь, сердечность. Вот прямо тоже все, что есть злое, больное, ненужное в органах дыхания, в сердце, в сосудах. Все сжигаем. Все тромбы, все какие-нибудь бляшки, все то, что может нам навредить, все сжигаем. И набираем из костра энергию. Свое сердце прям дышим. Вдох. Вдох. Уже биополе так наполняется, расширяется. Пятая чакра, щитовидка, гормоны. Все счищаем в костер. Всю неуверенность в себе. Все неумение сказать нет. Все свои комплексы, диметры, жертвы и прочего, все сжигаем здесь, в костре. Сейчас у вас у всех любимый абьюз. Вот, чтобы не было у вас абьюза, сжигаем все в костре. Все ваши слабые стороны.
И набираемся энергии. Набираемся. Можете, кстати, вкладывать во вторую чакру сразу энергию огня. А я постучу для вас. Давайте берем из огня, из костра силу и во вторую чакру складываем. Сейчас я покажу как. Взяли, сложили. Взяли, сложили. Взяли, сложили. Взяли вдох. Выдохнули и держим. Левая ручка внизу, правая сверху. На этом, девчоночки, все. Я с вами прощаюсь. До новых встреч. Спасибо Андрею, что он поснимал. Все. Всего доброго. Люблю вас.